Республиканская пионерская организация. Ровно 90 лет назад была образована Всесоюзная пионерская организация имени Ленина. С тех пор этот день отмечается как День пионерской дружбы. С юбилеем пионеров поздравил глава государства Александр Лукашенко. Эта организация стала настоящей школой патриотизма, которая воспитала не одно поколение наших граждан. Отрадно, что современная белорусская пионерская организация, которая сегодня объединяет более полумиллиона девчонок и мальчишек, не только сохранила лучшие традиции, заложенные на протяжении всей истории развития детского общественного движения, но и приумножила их, говорится в поздравлении. Удивительно, но один из главных символов Советского Союза смог не только пережить развал огромной страны и лихие 90-е, но и обрел новое современное звучание. Если еще пару лет назад на этот проект многие смотрели с иронией, то сегодня все чаще кивают на Запад. Пионеры – это наши бойскауты, только со своей уникальной историей. А тех, кто и сегодня всегда готов, репортаж Юлии Чергенец. Пионеры не адышла ў мінулае. Сёння тут, на плошчы Перамогі, у сталіцы сустрэліся некалькі пакаленняў, якія аб'ядноўваюцца рамантыкай паходаў, піянерскіх лагераў і дэвізам «Заўжды гатовы». Урачыстая лінейка прысвечана 90-годдзю пионеры. С дзіцячай саюзнай организации вышли сённяшние последовники. Мы продолжали работать по тем принципам, тем основным направлениям, которые предложили детей. В остальных же странах многие организации работают по тем же формам, методам, с теми же обещаниями, но они в своих названиях исключили слово «пионерский». Сейчас обсуждается вопрос и в Российской Федерации как раз о возрождении общей пионерской организации. Упершыню узлетаюць руки ў вітанні ў 21 октябронка. Колькасць сімвалічная ў гонар 21 года з дня нараджэння Беларускай рэспубліканскай піянерскай арганізацыі, якая сёння яднае паўмільёна дзяцей і падлеткаў. Піянерскія дружыны дзейнічаюць у школах, гімназіях, ліцэях, школах і інтэрнатах. Нязменнай застаецца сімволіка. Сцягі, значкі, толькі гальштукі набылі, колер дзяржаўнага флага. На урачыстай лінейцы піянеры з усіх рэгіёнаў краіны, ветэраны і дипломаты. У меня хранится галстук, но когда моя внучка вступала в пионеры, я ей передала пионерский галстук. Пасля складання кветак з піянеры 20 і 21 стагоддзя працягваюць сустрэчу. Больш сталыя таварышы па справе расказваюць пра свае подзвігі і ідэалы. А зусім недалёку ў парку Хоркаха разгарнулася інтэлектуальнае шоу «Піянеры 21 стагоддзя», дзе падлеткі могуць адчуць наступаючы сезон лагераў з гульнямі, а таксама сустрэчы світання не под будильник, а под гуки горна. Юлия Чергенец и Юрий Никитюк, агентство «Теленовин».